Последняя пьеса на этом альбоме называется «Ветер играет волнами». Я сейчас сыграл первые две ноты. Действительно похоже, что это дует ветер, причем дует очень сильно, так как он обычно дует на море в шторм или в предштормовую погоду. Пьеса повествует просто о наблюдении за ветром, за небом, за морем. Это очень такая поэтическая пьеса. На самом деле в японской традиции очень много произведений описывают именно явления природы. И мы тоже взяли это как пример и вот так вот сочинили пьесу «Ветер играет волнами». На самом деле история ее создания такова. Изначально пьеса задумывалась как небольшой этюд, упражнение для учеников по гитаре, поскольку оно содержит очень интересные гитарные ходы. Но как только я услышал эту пьесу, я сразу начал импровизировать и придумывать под нее какую-то партию для флейты. И в результате, через несколько репетиций, эта пьеса уже полностью сформировалась. И сейчас мы играем ее вот уже как отдельное законченное произведение. Эта пьеса завершает наш альбом. Спасибо, что все это время были с нами, слушали наши пьесы, нашу музыку и то, что мы вам рассказываем. Но не отключайтесь, впереди еще много интересного, и у нас будет акция, после которой вы сможете бесплатно получить диск с нашими автографами. Так что ждите, смотрите, и скоро снова будем с вами. Пока! Thank you.